Представляйся. И самое опасное... Представляйся. Я думал Михаил Отчество. Сергеевич. Говори. Самое кошмарное оружие — это метеорит. Метеорит? Метеорит. Прекрасный ответ. Я Рогов Кирилл Константинович. Я думаю, что самое страшное в жизни — это смерть. Я Артем Киреев Сергеевич. Я думаю, самое опасное — это переход. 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 Когда дорогу переходишь. Ага. Я Олейников Иван Андреевич. На мой взгляд, самое опасное в жизни — это смерть. Я Мамеджиев Георгий Игнатьевич. По моему мнению, самое опасное в жизни — это проснуться и узнать, что тебе отключили интернет. Молодец. Меня зовут Александр Александрович Кожевников. С моей стороны, что самое опасное — это переход, где ездят машины, они могут не успеть убить. Спасибо. Страхов Тимофей Андреевич. Самое опасное — это война. Я Зоркин Красивый. Илья Владимирович. Самое опасное, когда наша земля вымрет. Тише. Это самое страшное, когда наша земля умрет. Кузьмишкин Андрей Александрович. Я считаю, что самое страшное — это саблезубые тигры. Молодец. Пятин Денис Сергеевич. Самое опасное в жизни — потерянное время. Ярмоленко Денис Павлович. Самое опасное, по-моему, это остаться одному на острове. Самое опасное... Нет, представься. Фамилия, имя, отчество. Как твоя фамилия? Лазаренко. Зовут? Маша. Как папу зовут? Саша. Ну, самое опасное, говори. Самое опасное — это электромолния. Ух ты. Сагайдачный Михаил Васильевич. Самое страшное — это остаться без родных и близких. Зоркин Арсений Владимирович. Самое страшное — это потеряться в лесу. Мамонтов Игорь Дмитриевич — это самое страшное, которому выживать в лесу. Как тебя зовут? Арина. Арина. Как твоя фамилия? Мартынова. Как папу зовут? Рома. Что самое страшное в жизни, Арина? Как ты считаешь? Ну скажи, что ты самое больше всего боишься? Самое страшное — это... Потише. Арина говорит. Нет, самое страшное... Больше всего, что ты боишься? Ну ладно, потом ответишь. Костерин Владимир Станиславович. Страх перед неизвестностью. Ну что? Самое страшное — попасть Вы должны собрать сухие тоненькие веточки и сложить пирамидку. Напоминаю, сухие, очень сухие. Разводим костер, будем разводить костер с одной спички. Ой. Внимание, сегодня у Рогова Кирилла, оказывается, день рождения. Давайте его поздравим. Поздравляем! С днем рождения тебя! Сколько тебе исполнилось? 11. Ого, взрослый уже. Стреляй! Так, поджарь нормально сосиску себе. Вова, хлеб снимай, а колбасу еще положи. Хлеб сними, а колбаску еще положи. Да снимай, давай я тебе помогу снять. Держи нормально, ложи это в руки, ложи колбаску. Да солома ты еще не в темную материю. Слабенько поджарил ты. Мне нормально. Ну смотри. Все, пожарил.
Больше дрова не подкидываем. Потому что я так сказал. Уже уходим. Еще там есть костер, в нем можно жарить, еще быка можно сжарить. Больше не подкидываем. Говори. Ой, нет, спасибо. Возьмите. Не-не-не, не хочу. Возьмите. Не-не-не. Правда не хочу. Кушай. Я не хочу. Мини, просто. который? А? Мини, какой? Вот тот, да? Кто? День рождения? Вот, ему дайте. А, вон он рога. Вон он сидит. Белый. Вон он. Коричневый. Отлично. Отлично, Саня. Вон он. Вон он. Рукой прикрывает лицо, да? А? Да. Вот это. Кирилл. Сиску дала только что. Все, кушайте. Что такое? Почему я твою спину вижу все время? Постоянно спину вижу твою. Уже холодно стало. Покормить, поджарить? Не, спасибо. Что, Мишка? Огонь тебя схавал. Где твоя сосиска? Ну, бери. На, раз, бери. Вот, раз, бери. Где, вон то? Сейчас мы ее достанем. На, бери. Осторожно, горячего здесь. Иди, я тебя положу. Иди. Вот сюда положу, на целлофан. На, ешь. Взял? Видишь, вон то дерево? Не бойся. Я нашел цикорий. Цикорий? А ну. О, да, действительно цикорий. Пакетики, ага. Какая сосиска у нас на костре получилась? О, у тебя как шашлык она. А у меня осталась только половина. Переверни. Вот. А у нас осталось вот столько. Еще чуть-чуть и будет готово. Чуть-чуть. Самый лучший день моей жизни. Да ладно. Самый лучший день твоей жизни. Никогда Рассказывай. Вкусная сосиска? Да. Хорошо. А ну, открой рот, как ты ее ешь, покажи. Как ты ее хаваешь. А ну-ка. Сказка. Вообще, как шашлык. В зале делал. Нужно в залу положить было просто. Она была 2 секунды была готова. Я сказал, не разводим костер. Я понятно сказал, да? Все, никаких костров больше. Для птичек. Ваши приключения еще не закончились. Ура! Это самый лучший раз. Мой поход даже первый раз. Как Леп споет, самый лучший день, спой. Самый лучший день. Ну давай. Заходил вчера, ночью ехать лень, прогул до утра. Вот пришла пора, и собрался в путь. Андрей, пой! Хорошо. Значится так. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Все. Сейчас мы пойдем не по дороге. Мы пройдем мимо того места, где женщина ела кошку. Ура! Кто отстанет, женщина съест сразу. Что лучше съесть? Она там? Что лучше съесть? Какашки. Мабельжио, глянь, какой вкуснятина, глянь, какая вкуснятина. Да, еще Как? травмированный. Или кошку. Кого бы лучше съесть? Вот это! Его! Тихо. Я вас уже боюсь, каннибалы. Да не, он
него жирный, его он вкуснее. Не надо жирный. Я не жирный. вкусный, Какой я он жирный? соленый. Где он жирный? У него же жирок накопился, я Не не надо, вкусный. Тру, не надо, не надо. Я тощий, Жирный. я не вкусный, я горький. Тощий. Я сначала люблю горького. У тебя В колонну, внимание, слушаем меня. В колонну по одному. Аккуратно. Смотрим под ноги, смотрим, чтобы глаза не выбить. Можно я? Говори. А там она еще есть? Откуда я знаю? Там оно где-то было. Я